Всем привет! Сегодня у нас интернальный Doom. Я вчера записал 2 неудачных ролика, потому что что-то, не знаю, не зашли они мне. В общем, так что вот сегодня, надеюсь, получится хоть что-то. Так, в чем дело? Я не могу звук изменить. Секундочку. Так. Так, а звука и нет, потому что... Надеюсь, слишком громко не будет. Лучше бы, конечно, проверить. Но я надеюсь, что у меня будет нормально слышно. Я вот даже, наверное, свой микрофончик сделаю погромче. Вот так. Да, меня даже в 2 раза громче слышно. Вот так хорошо, наверное, будет. Тем более, сейчас тут будет всякий рок. Мы палач рока, в конце концов. А не палач попсы. Так, компания. Проходил в последний раз с другом, но там я недалеко зашел. Так что не волнуйтесь. Просто разобрался немного в механике, а то бы я очень сильно нубил, бомбил и всякое такое. Поэтому сейчас попробую нормально играть. Надеюсь, я заспавнюсь там, где и был, да? Да, там, где и был. Все правильно. Так, все, вспоминаем управление. Ой-ой-ой, давно не играл. Аж со вчерашнего дня. Все, мясо. Так, стоп. F, R, C. Нет. Таб. Капс. Так. T, R, Y, G. H, I, B, V, C, X. X. Вспомнили. Бэнг! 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 Fuck you, bitch! Бум! Бум-бум-бум! Играю в Doom! Бац-бац-бац! Чё-то не знаю. Так, оп, хорош. Так, пробуем X. Так, нет, надо оставить пушку, там сейчас будет... Сейчас там будет плохая тетка. Тетя плохая. Черт, а как я буду убивать плохую тетю? У меня же нет модификации на взрывы здесь. Просто трупу дал леща. Ну так и мне нечем же сбивать твою пушку. Алло, дамочка, дамочка. Когда? Как такая бензопила, вы чё? Её же не убить бензопилой. Наркоманы? Вы это себе как представляете? Вы как себе представляете забить этого монстра бензопилой? Так, ну понятно. Значит, я понял, как это делается. То есть вначале мы пользуем этот пулемет, пулик, не тратим патроны от разрывника. А потом уже, когда будет надо, используем разрывы. Эй, вы чё мое мясо добили, а? Слышите, вы нормальные вообще? Эй, стоп, стоп, стоп. Не трожьте мясо. Не трожь мясо. Говнюк. Не трожь мясо. Мясо, мясо. Мясо. X. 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 Не могу. Бэнг. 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 Куда побежал, а? Фига себе, новая анимация. Не видел я. Так, все. Теперь аккуратно. Знаем, что нас ждет. Так, нет, ты нас не ждешь. Точнее, Куда? От меня очистить решили землю, да? Так я же это не пройду. Вы чё, наркоманы? А, может быть, я проспидранить смогу? Там ведь есть монстры, они мне дадут патроши, да? О, патроши! Ба! Я не могу бежать! Где я? Кто я? Почему я за прилавком? Я не продавец! Отстань! Наркоман! Блин. Так, ну мы теперь знаем, что там есть патроны, да? Страшно, ужасно, сложно. Так, бац, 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 бац. Е.
А. Е. Е. Так, ну это уже как-то вторично. Не кажется ли вам? Ай! Ты чё? Говнюк. Верни то, что забрал, а? Так нечестно, потому что... Вообще ни разу не однообразный геймплей Дума. Так, заходим. Заходим. Где ты? Стоп, куда вы меня? Да я не могу бензопилой убить это чудище. Придется бегать за патронами туда, но там, по-моему, только для пулика, нет? Хотя нет, там вроде и дробаша были потрошки. Черт, это сложно. Я ни разу не скилловый в таких играх. Я вообще не знаю, зачем я Doom скачал. По-моему, после обзора какого-то. Типа... моему другу понравилось, кстати. Жалко, он не снимает ролики на YouTube. Я думаю, я бы посмотрел. Хорошо, что он не догадался снимать на YouTube ролики по Гаррис Фону. Нет, не Гаррис Фону. Ну, короче, Гаррис Моду, да. Вот. Картик фон с Гаррис Модом. Это вверх уже. Выходи, подлый трус. Хотя я тут трус, но ты тоже не хуже. Так, где монстр? Очищение, да, от меня земли знаем. От меня легко очистить землю. Выбегай, подлый гад. Вот и ты. Я знал, что ты придешь. Знал, что ты придешь, говнючела. Икс. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Так, все, бежим за патрами. Патроны! Да! Я убил это чучело наконец-то. Все, чучело мертво. И ты тоже будешь. Даже не думай жить. Это, блин, плохо. Вы думали, я случайно умираю? Так нет, я же просто очищаю землю. О, патроны. Походу, эта зона хорошая. Так, а как ты? Бесит то, что в Думе все надписи переводят, причем даже когда там, ну, кнопки на клавиатуре обычно так не делают. Так, это боевой дробовик, но у меня уже есть модификация на него. А, или это улучшение модификаций. А может, так лучше? А, да, улучшение модификаций. Ну, я думаю, бомбы-липучки имба, чтобы превратить боевой дробовик в гранатомет, способный выпустить до 5 бомб-липучек. Вопрос, а как это улучшит бомбу-липучка? Она станет сильнее? Ну, особо пулеметом я не стреляю с дробовика, там патрон редко много бывает. Микроракеты. Вот это интересная тема, чё? Да, я буду этим убивать того говнюка. Пытаться. Все отлично. Дальше будем, наверное, как раз таки эти микроракеты улучшать. Потому что выглядит хорошо. Так, ну ладно, идем дальше. В метро, значит. О, это что? Осколочная граната. О, было такое у моего друга. Левый shift или мышь 3. А мышь 3 это колесико, типа? Я никогда не понимал. Ой. Мышь 3 это колесико, наверное. Ладно, посмотрим, проверим. Да, мышь 3 это колесико. Какой я умный мальчик. Так, о, патроны. Это хорошо, это дело. Это да. Знаем демона. Надо ему давать глотать. Так что, если нам сказали, лучше взять сразу модифицированную штуку. Стоп, а это как? Это у нас на Е, да? На Е. Опа! С первого раза. Yes! Минус 3. Зачем я использовал суперспособность?
Глазик дай. Дайте! Глазик! Е! Е! Чё, С? Yeah, bitch! Ха-ха-ха-ха! Е-мое! Ежик! Избей его уже! Наконец, блин. Так, хорошо, дальше куда? Ага, вон туда. Что они все поступают, да поступают, а я... А, нашел. Пошел отсюда нафиг. Главное, чтобы не выпасть с карты, так. Ау. Кто меня ударил? Ты? Ай-яй-яй. Вот за спиной бить людей плохо. Даже обсуждать людей за спиной плохо, а вот ты бьешь даже. Ну, не стыдно? Не стыдно, конечно. Ты еще бесстыжий. Ой, блин. Я пошел нафиг. Извините, сэр. Спасибо. Опа, открылось что-то. А, еще один монстряк. Это типа подается как босс, да? Я не понимаю вас. Вы же мне только что такого же дали. Так, ну ладно, пойду поем патрон. О, нет! На меня напало это чучело, я ни разу его еще не видел. Что мне с ним делать? Неужели его надо взрывать? Как я... Я же могу не догадаться. Вы что, ребята? Ау, вообще-то реально больно. Пора прекращать притворяться нубом, а то я действительно останусь ничем. А, все, хорошо. Я ведь профи на самом деле, да? Да. Иди сюда. Так, ну что там у нас? Хил. Так, а что это? О, зелье. Зелье? А? Так. Это того стоит, это патроны. Дай. Не дал. Ну ладно, тогда дальше идем. Возьмем пулик. Что-то здесь как-то пусто. Корпорация хочет поблагодарить вас за поддержку. Спасибо. Мои страдания! Ну спасибо. Я всегда рад, когда мои страдания кому-то пригождаются. Особенно корпорации, блин, какой-то. Так, где здесь турник? Не вижу турник, как мне прыгать? Я не умею пока без турника прыгать, вы чё? Ну хорошо, что мне делать теперь? Хотите мне вот в ту бездну предложить прыгнуть? Ну ладно, давайте вот сюда хотя бы. Здесь вроде можно постоять. Так, ну наверх я не знаю, как мне подняться, я же не умею еще паркур делать. Ну паркур не умею, ну чё вы? О, а сейчас научусь, походу. Так, а я еще не умею? Еще не умею, да? Не умею. Придется прыгать без паркура. Е! Так, да? Нет. Да. Ну да, наверное. Уа, броня! Хей, хей! Фургон. Вагон, то есть. Чё, так сдох просто? Отбивание. О, другое дело. Позаботьтесь о своих противниках. Если уж они вас все равно победят, ну хоть дайте им отличиться. Скрижаль какая-то. А где скрижаль? В смысле? Ну ладно. Собственно говоря, вроде бы здесь пролом, да? Пролом. Так, это вентили.
Щупальца! Пошла нафиг отсюда. Думаю, я на тебя ракеты буду использовать. А, вот фиг. Фиг. Те. Ой, блин, он взрывной. А! Щупальца! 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 Ладно. Не щупальца. Странно. Мало боеприпасов. Щупальца! Ну. Выходи, поганая гадость. Так, мне бы патрон вообще. О, а вот и они. Слушайте, я слышу плохие звуки. Звучат как смерть. Честно говоря. А, нет. Мне казалось, это какой-то супермонстр. А, нет, это реально просто тупо чел. Кушай. Ням-ням. Лови. Мясо, дайте мясо. О, хорош. Вот это прилично было сейчас. Так, Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Я большой Думслеер. Я ем кашу. Кашу. Полезно. Бей. Бей. Поешь, говна. Что-то, блин, однообразные анимации. Не хочу, конечно, усомняться в Думе, но реально, анимации-то одинаковые. И С. Хорош. С. Ой-ой, а я думал, что я такой мертвый. Все, чела накормили, хорошо. Дай мясо. Хорош, молодец. Молодчик. Ай. Я его не видел, блин. Как я еще умудряюсь вообще выживать? Я не понимаю сам, как я прохожу. Причем с таким нубизмом лютым. О. Что-то еще прошлось. Так, а когда меня научат, наконец, нормально прыгать? Вау! Лифт. Так, у меня аптечка нужна. Хорошо, спасибо. Так, а это бензопил... Ладно. Ну иди сюда. Ну иди сюда. А, нафиг тебя. Скучно. Спасибо! Что-то вы не особо заботитесь о народе. Эй, ты что такой живой? Высраться можно. Опа. Сок брони. Думслееру не помешает приодеться. Так, что там снизу? А, снизу мочилово. Бум! Па-па-па-па-па! Е! Буквально е! Еще буквально е! Ах ты ж мэджик, блин! Съешь это! Эй, стоп! Верните мне хавчик. Вот, хорошо. А то нечем стрелять будет. Вы чё, ребят? Чё, ребята? Пацаны, маслину словил. Так, мне патроны нужны. Дай патрон. Так, хорошо, спасибо. Спасибо, дядя. Опа. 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 Оп. Блин! Звучит как смерть. Я жив! Почему я жив?
Я был готов умереть, но не жить. С контрольной точки, конечно. Вот хорошо, что тут всегда предусмотрена кнопка выйти. То есть, если у тебя бомбанет, то все, выходи на здоровье. Так, я, пожалуй, все-таки еще посражаюсь. Правда, у меня действительно мало боеприпасов, как и сказала игра. Мне бы их вот тут вот собрать. Так, ну, конечно же, я хочу их взять. А, у меня полный боезапас, значит. Ну тогда пойдем. Все, в этот раз я буду более аккуратным. Меня даже внимания не обратил, некультурно же. Правила хороших манер знаете? Не знаете. Вот и хрен вам. А не жизнь. Идите обратно в свой ад, оккупаторы. Сатанические, блин. Бэнг! Готов к смерти? Будь готов. Боеприпасов нет, нифига, как обычно. Ды-ды-дан! Бам! Уа! А я его не замечал. Вот кто меня убил, оказывается. Чё, здоровья мало, патронов мало, но мне пофиг. Потому что... Повторяю, я вас разнесу нафиг. Справлю обратно в преисподнюю. Хватит по мне палить, я ж тебя убил уже. Какого хрена ты такой живой, а? Иди нафиг. Оклемался еще, а? Меня труп убил. Может быть, уже и не такая плохая кнопка. Я уже говорил, что она хороша, да? Возможно, мне скоро пригодится, чтобы клаву не сломать. Я таким не занимаюсь, конечно. Но, блин, могу. Так, нам тут пулик подойдет, в общем-то. Хотя, я лучше сразу буду уничтожать этого... Точно, какого беса? Он уже далеко. Мне каждый раз придется этот балкон проходить сраный. Так, как мне выпрыгнуть, алло? Отсюда. Вау! Походу, это новая анимация была сейчас. Это старая. Кулачный поединок, как тебе наш, а? Как я еще на плаву держусь? Я не понимаю сам, как я живу вообще. Я просто, блин, мочу постоянно, что-то делаю. Причем, что меня уже 100 раз должны убить были. Но почему-то еще живой я. Ты чё? Ты чё? Эй, верни. Верни патры. Все, молодец. Так, вначале он... Кстати, а можно вот убить большого вот этого дядю? Дядя большой, дядя, бум. Нельзя убить большого дядю. Я пошел. До свидания. Бум! Бум! Так, все, хорошо, пользуем бензопилу. Все. Я убиваю. Убиваю, все, Дум. Ты доволен? Ты доволен? Я убиваю, все, готово. Дай хп только. ХП дай. Спасибо. До свидания. Плохой дядя, блин, да сдохни ты уже. Все. Последний раз обещаю. Больше не занублю. Так. Берем броню, берем пулик, разносим тамошних. Надо еще боеприпасов, наверное, набрать, да? Тогда пользуем бензопилу чаще. Например, вот на тебе прямо. Так, патры дай. Бум! Бум! This is Doom. Бум!
просто врезал ему, блин. Мне нравится их иногда просто так бить. Это, конечно, бесполезно, урона мне наносит, но весело. Типа, тупо врезал. Мне не хватает экшена. Где мои крутые чаржи, вот эти вот? Могли бы вообще добавить так, чтобы оно урон наносило. А в итоге мне что дали? А вот нифига мне дали. Эй, это что сейчас было? Так, все. Пушка раз, пушка два. Так, ну стрелять ты уже не будешь? А, будешь? Говнюк будет? Так, все, мне нужно С. Нужно С, нужно С, нужно С. Слава богам. Так, все, тихо. Я не знаю, почему я здесь застрелю. Меня бесят эти крабы мозговые. Я не пойду. Идите нафиг. Действительно, спасибо, вы уже заставили меня забыть о будущем. Добрая мордашка, блин. Мне эта броня не помогает, мне ничего не помогает. Я чувствую себя больным. Поищу патрон, что ли. Может, где-то здесь есть. Хожу там да сям. Патроны. Патроны. Алло, патрон. О, серьезно? Что, все это время я должен был просто походить патронов поискать для дробаша? Охренеть. Я тупой. О, еще патроны. А что за эликсиры такие? Я пропустил оружие, что ли? А, нет, это ХП. Что, серьезно? То есть я все это время мог идти туда с полным ХП и патронами? Капец. Но я думаю, я все равно умру. Так что вы не обольщайтесь. Хоть с полным ХП, хоть с кусковатым. Мне все равно, я нубло по жизни. А почему такие слабые ракеты? Ай-яй-яй. А, щупальца, ё-моё. Щупальца, иди в жопу. Ты мне вообще не интересно. Я таким не занимаюсь. Мне, правда, очень не хочется, чтобы меня этими щупальцами никто трогал. Не трогайте. Не трогайте, вам сказали, блин. Заберите свои щупальца обратно. Я хочу вернуть товар. Ладно, хорошо, попробуем вначале разобраться с этим. Потом с пушкой. Вот. А затем, значит, пытаемся на С восстановить ХП. Еще раз стреляем, потому что в этот раз почему-то мы не уничтожили пушку. Надо, я понимаю, стрелять по голове. Я вот сейчас просто случайно промазал. Иногда я попадаю, правильно. Эта игра меня просто удавила, это же... Почему тут так мало сейвов? Нельзя сделать F5. Я могу сделать F5? Нет, тут нет быстрых сохранений. Тут, блин, только насилие есть, причем... Оно плохое насилие какое-то. Против меня. Нет, я бы даже сказал по-другому. Меня насилие. Это нечестно. Вот я хочу сделать сейвку, но не выходит. Меня не хотят сохранять. Боже, сохрани. Я, блин, для дума в тебя уверую. Оставьте меня в покое, блин. Буквально оставьте, блин, да.
Валите! Отдайте свое здоровье мне! На самом деле, Думслеер пришел в ад не чтобы загнать бесов обратно в преисподнюю, он просто хочет их всех убить, забрать все их здоровье и жить вечно. Вот. Официальная версия, придуманная мной. Вот, как бы... Не зря я смотрел всяких теоретиков по FNAF, вот я теперь могу так делать. Официально. Никто мне не запрещает. Патрон мало, я пошел обратно. Я реально пойду обратно. У меня нет патрон, поэтому я иду за пулеметными. Да, все, до свидания. Я пошел. Вы хотите, чтобы я был опасливым? Я буду. Вы думаете, я тупой? Нет. Я буду ходить тут по локации, искать потрошки. Я не собираюсь тупо терпеть. Ну ладно, хорошо, видимо, придется. Так, тогда я сразу побегу туда. Да ну ё-моё, я такой косой! Забудьте о будущем. Живите страданием. Так, так. Все краны, сейчас все починим. Глеб Саныч, здравствуйте. Здравствуйте. Мгм. Не могу вам, к сожалению, открыть Doom в демке. Но, в общем, вот так это примерно выглядит. Причем я захожу на эту локацию с полным здоровьем и выхожу с ничем. Да! Убейся! Убейся, пожалуйста! Спасибо! Спасибо, Никита, ты все починил. А! Отлично! Да, Никита, ты реально все починил. Из-за того, что я стримлю тебе эту игру, она начинает лагать. Это замедление времени. Завардо! Да! Да, я всегда об этом мечтал. Убивать беззащитных лагающих демонов. Ай. А вот это было больно. Не, реально, без Никита, без тебя бы ничего не вышло. Интересно, это можно назвать читами? Наверное, нет. Но в любом случае, спасибо за этот стрим. Ты мне реально очень помог. Можем продолжить беседовать, как бы. Я не думаю, что зрителям особо как-то разница есть. Тем более, что их нет, так что... Тем более, да. Зрителей нет, но вы держитесь. А, я здесь всех убил? Они сами, может, умерли. А, ой! Вы что тут делаете? Ёперный театр. Ты кто такой? Может, хоть все-таки хочешь стрим? Мне кажется, мне не от него лагает, а от того, что я вернулся в Doom. Через... Стоп, кадр. Да. На, Давай. держи.
Просто... Он лагучий Слушай, будет, ты потому что я не владение могу Думой. конкретно к Думу подключить. А знаешь Она как? внутри М. цитадели Видите, демонов. слева внизу Отмечаю должно точку. быть думать... да, я тоже не транслирую. Но там настолько лагучий, то что я вижу только менюшку паузы. Этапы, параметры, контрольные точки, продолжить. А тут нельзя настройки открыть. А я вообще покушать хочу. Черт, Дум очень громкий. Я даже не уверен, слышно ли меня на камеру. Кстати, можно проверить это. В конце концов, вот не закрывать игру. У. Нормально должно быть. Прямо над вами находится место сбора жрецов преисподней. По моим Мгм. данным, в самом центре этого комплекса имеется лифт. А аптечка имеется? Я так вижу, не имеется. А! Что это за звук? О, нет. Ну аптечек-то нету у меня. А, знаем. Дайте поесть аптечек, алё. Я хочу поесть. Вы чё? Ладно, в битве, значит. Алё, ты как там? Нормально. Тоже дом посажу. Это какое-то двойное прохождение Дума в одном ролике. Созидательница. Но за пределами своих владений она в полном смысле неуязвима. Угу, неуязвимо. А я уязвим. Возможно, меня сейчас вот эти вот ребята хоть захотят побить. Хотят ведь? Конечно, хотят. Как это возможно? Никто живой не мог пройти врата, только... Чья это голова? Я ведь не убивал никого. Мир будет принесен в жертву великой Кан-Созидательнице, и источник мощи вновь Вы наполнится встретите вид того, чего вы Он поглотит хотите души неверных! И даже ты не спасешь их от воздаяния. При этом у меня нет боеприпасов. Чувак, я только что вспомнил то, что у меня, оказывается, граната через плечо есть. Я реально забыл. Просто посмотрев на костюм в катсцене. Уже переходишь черту. Не смей. О, робо-тёта. Робо-няня, привет. Это шанс человечеству на искупление. Что-то прописывай. Служить нам Успевай, за не успевай. грехи. Я в первый раз робо-няню вижу. Закон для каждого. Ай, больно. А ты ее убил уже? Робоняня? Да. Какую робоняня? Ну, эту... Кан Созидательница. Нет, ее очень давно. Когда же в самом начале игры было. Добавили, по-моему, В самом это один начале? из финал боссов, как бы. Подожди, ну один я из же Final только что Boss. дошел до нее. В самом начале? Бро. Да, в самом начале. Я ведь уже час тут играю. Не-не-не. Сколько у меня уже запись идет, интересно. Так, 41 минута. Из которых примерно 20 я проходил этот момент. Обнаружить второго жреца. В небесном локаторе не хватает одной детали. Аптечки не хватает. Нам понадобится замена. Мгм. Я переделал вашу пусковую установку. Не, что-то я сильно лагать реально начал. Странно довольно. Так, установку, левый Ctrl... Ctrl, тупо. Так. Ага, прыг, скок. С, это бензопила. Как сменить... Никита, ты помнишь, как сменить мед и граната? Мед. На Джефф.
Что-то не меняется. А вне перезарядки он... Точнее, в перезарядке он не меняется, да? Ледяную гранату поменять. Если у тебя нет ледяной гранаты, то поменять нельзя. Так мне просто только что огнемет сказали, что есть у меня. Я скоро. Какой выбор из двух оружий у меня крутой. Вот, буду использовать эту штуку почаще. О, и улучшение, кажется. А! Я только что его получил, вот я балда. Так. К? Какое К? Ну, наверное, вот на R, типа. Наверное, R, да. Ррррррр. Они как попкорн жарятся. А как вообще, типа, рожденные в пепле демоны могут гореть? А как демоны могут гореть? Ну, спрашивай. Ну, кстати. О, да. Мне дали пулемет, причем буквально пулемет, а не тот автоматик. Ну, огнемет мне нравится больше, чем гранатомет. Слушай, я бы на самом деле переназначил некоторые клавиши, и тогда бы использовал и гранатомет тоже. Просто, извини, каждый раз на левый Ctrl нажимать, причем что скоро будет паркур, который на Shift, это очень неудобно, я думаю. Можно на колесико мышки нажимать. Я знаю, но это тоже не очень. О, руководство по кристаллам стражей. Что делать? Осколки изрыгателя. Кровь за броню. Здоровье в кровь. Магнит для припасов. О, вот это для такого нубла, как я. Это да. А что вот эти значки значат, а? Какие монетки? Нет, когда кристаллы подбираешь, вот есть значок щита, пульки, здоровья. Ты, короче, сначала должен качать, типа, здоровье, например, и щит, тогда ты получаешь центральное усиление. То Мгм. есть у тебя просто больше здоровья, больше щита, больше... А, ну тогда я логично буду брать... А патроны это типа больше патрон можно вместить в пушку. Ну да. Это тоже хорошо, но... Чё брать? Мне нравится магнит для припасов, поэтому я вот вначале возьму... Да, вот вначале возьму магнит для припасов с большим количеством патрошек. Чтобы пропустить. А что мне пропускать? Выберите... Подберите выбор. Так вот же. Ясно. Улучшил. Бам! Убил кристалл. Портал активирован и готов к применению. А я не готов к применению. У меня хп... полная. Наверное, на этом мы и закончим наш замечательный ролик, потому что я что-то устал. Сейчас зайду в портал и сольюсь. Вау, какой красивый здесь портал. Бум. Всем спасибо, всем пока. Продолжение следует, наверное.